На сегодняшний день к посевным работам приступили во всех районах республики. В этом году, как и ранее, общая площадь пашни составит 2 миллиона 700 тысяч гектаров. Больше половины засеют яровыми культурами. На сегодня по ним план работ выполнен на 38%. В этом году зерновые культуры будут сажать меньше, а технических рапса и подсолнечника больше. Все дело в цене. Стоимость зерна второй год низкая, и сейчас на элеваторах хранится более 1 миллиона тонн нереализованной продукции. Куда ее деть – вопрос открытый. Себестоимость произведенного зерна урожая прошлого года, он на среднем более 10 рублей, приближается к 11 рублям за килограмм. Это пшеница третьего класса, где-то 10,5-11 рублей, четвертый класс от 8,5 до 10 рублей, фуражная пшеница 6800 рублей, ячмень 7 тысяч рублей, рожь где-то тоже около 7 тысяч рублей у нас. Сейчас аграриев беспокоит другой вопрос – погода. Если теплый апрель озимом пошел в плюс, то холодный снежный май многолетним травам в минус. Сегодня мы видеоконференцию проводили с утра с районами, были зоны до минус 12, минус 8 градусов, но день-два нам необходимо провести наблюдение, за этим мы сделаем выводы, какое состояние, зацепил ли мороз наши растения. Надеемся, что все-таки обошлось. Сегодня вот с кем-то, с руководителем общаемся, они говорят, там верхние листья немножко подморозило, пожелтели. А зимой культуры у нас выжили максимально. Сегодня пересел, там не ожидается абсолютно вообще. Но вот есть переживания про вот эти вот 2-3-дневные, которые морозы были, за них, то, что они немножко зацепят у нас яровые культуры. В этом году на весенние полевые работы в республике выделили более 38 миллиардов рублей. Произошло небольшое удорожание. Закупили семена, удобрения, запчасти и горючее. В посевной участвует 20 тысяч единиц техники. Почти вся она отечественная. Китайские и турецкие машины используются штучно. В нынешнем ремонтном сезоне дефицит запасных частей не наблюдается. Вся дилерская сеть, она на сегодняшний день налажена. Также продолжается работа по импортозамещению. В мощностях промышленных предприятий налажено производство около 3000 наименований запчастей для импортных машин. В текущем году сельхозформированиями приобретено 767 единиц сельхозтехники и оборудования на сумму 2,9 миллиардов рублей. Что касается дизельного топлива. В республике дизельное топливо у нас имеется, но и благодаря нашим нефтяникам для проведения весенне-полевых работ ПАО «Татнефть» и АО акционерное общество АИФ нам выделили по 70 тысяч тонн льготного дистоплива. Также продолжает действовать программа льготного кредитования аграриев. За 4 месяца текущего года в развитие агропромышленного сектора республики Россельхозбанк направил 7,7 миллиардов рублей. Это на 6% больше, чем годом ранее. Из них 7,5 миллиардов рублей выдано в рамках программы льготного кредитования. 111% к соответствующему периоду прошлого года. Потребность сельхозтоваропроизводителей в заемных средствах удовлетворяется в полном объеме. Поддержку сельхозпроизводителей продолжат, в том числе и с реализацией продукции. Так, весной этого года за 7 ярмарочных недель аграрии продали товаров почти на 500 миллиона рублей. Дмитрий Аринин, Данил Филатов, ТНВ, Казань.